Вы на канале Нубик ТВ, и сегодня мы играем в игру под названием Метель. Извините, что давно не было видео, просто после школы отдыхал. И вот, вы, наверное, больше всего видели это Метель 2. Вот, мы сегодня будем проходить Алана. Если что, я в Метель очень давно играю, где-то год 1-2. Я знаю, как проходить так. Стой. Настройки, у меня субтитры не включены. Давайте со звуком поиграем, будем проходить. Так. Чего? Видели, я шкафчик не открыл. Я достал. Болторез. Если болторез. Прикольно. Ок, нам нужен молоток. Вот он. Черт! Что это за шум? Блин. Нужно поскорее вернуться в клетку. 32, 76. Ладно, потом. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Ок. Мы не вылезали. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, видимо, показалось. Так, давай закрывай, все, выходим. Блин, 15%. Так. Так, тихо. 32-76. 32-76. Дверь открыть. Погнали. Тут что-нибудь есть? О, дверной засов. Тут ничего нету. Ок, так, разрезаем. Так, а тут лом. Так, что-то как-то не светло. Так, давай. Ладно, очистить. Вот так вот получше. Так, забираем календарь. Режем. Угу. Так, нам нужна шпилька. Если что, там вот может быть маска. Я покажу, как ее тоже получить. Черт. Но она у меня есть, так что мне ее не надо получать. Она у меня есть. Так, вырубаем. Так, все на месте. Так что можно не переживать. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что тут не так? Все на месте. Видимо, показалось. Если что, когда он принесет рычаг, мы можем делать все, что угодно. Так, открываем дверь. Так, надо отодвинуть. Мне кажется, у нас вот будет это рычаг. Твою же мать. Так, Макса тут нету, потому что я спасал Макса за Эмили. Если вам будет нравиться рубрика Метель, так что я, может, буду ее снимать. Так. Все хорошо. Вот, он несет что-то. Отвертку, наверное. Сейчас.
Все нормально, а то мне здесь не так. просто послышалось что-то. Видимо, показалось. Так, он нам сейчас принес точно отвертку. Да, отвертка. Так, открываем. Ставим засов, потому что у нас уже есть отвертка. Вкручиваем. Берем рычаг. Ой, ничего себе. Так, включаем. Ё-моё, что происходит? Черт. Включаем. Так. Давай, давай, быстрее. Да. Тут даже стоять можно. Так, берем рычаг. 28. Давай, быстрее. Давай. Быстрее. Так, берем кирку. И вот. Тут проход, надо нажимать. Там снизу. Где ты, черт возьми? Так вот, запоминаем код 6. Он трехзначный. 6. Распиливаем. 6. Так, 6. Это третья глава, если что. Я... Ну, 6. 5. 65. И вот собачка с нами будет играться. Она хочет, чтобы мы это ушли. Ну, хочет... Опа, а мы можем открыть? Смотрите. Вроде 6, 5. Шесть, пять, 2. 652. Кстати, вот там вот ничего нету. Если вы захотите пойти, там ничего нет, там стена. 652. 652. Открыто вот. И у вас тут маска, и у вас тут будет маска. У меня ее нету. А, она у меня есть. И... Вот там стоит. Так. Но если вы хотите, чтобы время засчиталось, то просто это... Вылезайте вот так вот. Так. Вот сюда вот идем, поворачиваем. И вот. И тут глава Адель. Так, вот, мы прошли за 8 минут 5 секунд. Так, выйти в меню. Вот тут есть еще секретики, вот. Секретная маска кролика в голове Алан. Вот. И секретная концовка в голове Юджин. Это вот. Это Белла. Смотрели топчи, там это... Там файл это... Было это... В метели там... Вот Белла была. И вот, и там это... Можно ее спасти и получить... Инвентарь вот. Доктора. У меня вот есть. Кстати, если вы знаете, можно ли получить рваный мешок или маску клоуна, то пишите. Ладно, вы были на канале Дима ТВ. Мы сегодня играли в метель. И всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь.